сын вечером приходит домой с барышней. Отец встречает, и он: папа, познакомься, это Полина. Мы любим друг друга. Мы скоро поженимся. У нас будет много детей и счастливый брак. Отец: дети, я так рад вашему семейному будущему счастью. Сынок, отойди чуть в сторону. На ушко что-то скажу. Отходит в сторону. Слышь, сын, чтоб с утра этой бляди дома не было. Па, ну само собой.